проект, у нее есть ресурсы как бы и так далее да и вот все дальше все больше и больше вот это вот Стас, трещина между поддержкой. этими и еще да вот как бы у нас это прозвучало а со стороны организации которая ну вот тут уже как бы да слово грантоеды, я сама его не люблю да тут как бы уже но мы это мы нас в круглом столе как бы это говорили активные гранты получали ну да ну Гранталью. Вот. А организации, которая получает, работает только за гранты и работает с населением, это был упрек, Юля, да, слышала, упрек сторону доноров, что вот вы предлагаете такие программы, которые не очень приземленные к населению, то есть как эти программы предлагают, а не вы их пишете. И а, многие организации сейчас говорят о том, что ну, как бы население отдельно, а мы отдельно. Мы такие эксперты-переэксперты -эксперты между собой вот тут вот. А считают ли нас экспертами вот те люди, которые ходят по улицам? Да, вопрос, очень большой вопрос. И вообще есть о чем нам с ними разговаривать или не о чем нам с ними разговаривать. А те люди, я возвращаюсь к тому же, они самоорганизовываются, они развиваются, они ведут общественную работу. И кто мы вообще? Им по большому счету. А их все больше и больше.